Расскажи. А я расскажу. Одна из причин, по которым я не разрешаю Давиду играть в Ведьмака, потому что там очень много голых женщин. Они просто, я как не зайду, он вот так с джойстиком сидит, он там на экране, вот на таком, женщина вот так вот с грудями, она ему что-то рассказывает, там, Ведьмак, ты такой молодец. Он сидит, очень внимательно смотрит. Я говорю, а что происходит? Он говорит, у меня задание. Я говорю, какое у тебя задание? Тебе никто не говорил на сиськи смотреть? И вот так говорит, да это раз у меня, говорит, один раз у меня так выпало. Но каждый раз я заходила, каждый раз какая-то новая баба стояла. Я говорю, да задание у меня. Так, а в игре им, думаешь, интересен Давид? А ты видел, как они там вообще, что они вытворяют там? А, я один раз застала, где он сексом занимался с женщиной этой. Говорит, это не я, говорит, это Ведьмак. Но он теперь играет, если Ведьмака, только когда меня дома нет.